Туби-Тути — это воплощение анархии и постапокалипсиса. Но кто в ответе за это? Кланы. Только сплотившись, возможно воссоздать символ масонов в небе из 28 миллионов обсидиана, провести магистрали в аду на 1000 километров, разрушать все вокруг, чтобы затем снова отстраивать еще более величественные постройки. Играть в одиночку быстро надоедает, и появляется страстное желание присоединиться к влиятельным сообществам, чтобы исследовать их внутреннее устройство и повседневный быт. Оказавшись на спавне, задался вопросом, как стать частью клана. Во-первых, стоит отказаться от слова «клан», тут его не любят. Правильнее группы. Во-вторых, не стоит надеяться, что сходу меня куда-то примут. Кто станет доверять бродяге-одиночке? Деятельность групп сводится к строительству великого, разрушению великого и к полномасштабным войнам. Есть и активисты, улучшающие жизнь на сервере. Они восстанавливают спавн, помогают новичкам, пихают свои знаки повсюду. Да, речь идет о самой крупной и могущественной фракции Туби-Тути — Vortex. Считают PvP бессмысленным. Они построили кучу баз, создали своего бота, сайт и ранговую систему социального кредита. Даже электронную валюту выдают за выполнение разной работы, которую затем можешь тратить в магазине с игровыми предметами. Звучит круто, примкнуть бы к ним. Жаль, что группа распалась. Сперва ее внезапно покинул один из главарей — Айзек. Начались беспорядки, и за следующие 24 часа вышли остальные руководители. Отключился сайт, Discord и валюта. Вся экосистема, создававшаяся на протяжении 6 лет, была уничтожена за сутки. Но как так вышло? Так что же делать, чтобы вступить в клан? Первая рекомендация Гугла гласит: чтобы тебя заметили, нужно быть на виду. Навестил свою базу под спавном, после отправился на прогулку по самым нашумевшим объектам за последнее время. Вдруг кого встречу? Пару дней назад клан строителей The Last Templar завершил крупномасштабное возведение мемориала в честь своего 4-летия. Находится всего в 10 минутах от меня. Путь начался вполне спокойно. Все те же магистрали и все те же пустоши. Лодка, гоняющая со скоростью спорткара, меня удивила. Но не так, как это. Еще полгода назад все выглядело вот так. Кто-то всего за 6 месяцев отстроил огромную обсидиановую пустыню. Остается только догадываться, для чего все это нужно. Одно дело, когда смотришь на картинки, и совсем другое, когда видишь это вживую. Гигантское сооружение, кричащее о величии группы. Клан прославился на сервере своими крупномасштабными постройками. Это была Загрейферина из Наукома. Налюбовавшись, отправился к следующей точке. Координаты слили всего 5 часов назад, поэтому пришлось передвигаться по дикой непротоптанной дороге. Не успел появиться, как пред взором стал огромный недостроенный Колизей, будто бы его крышу срезали острым ножом. Рядом с ним оказался двойной сундук с пустыми шалкерами. Думаю, владельцу они уже не нужны. Это один из символов группы, которая владеет этой базой. Правда, базой теперь это назвать довольно трудно. Куча следов наспех сделанных взрывов, брошенные шалкеры со стройблоками, покинутые дома. Всего день назад тут кипела жизнь. В баре отдыхали строители. Где звонок? Отвратительный сервис. Его нет, потому что мы не обслуживаем уродливых людей. 15-е правило группы. Блоки с гравитацией запрещены. Это преступление. Я сообщу Брюсу о тебе. А провинившиеся горели в яме. Еще не успел улетучиться дух веселого братства. И ведь нашелся предатель, который все испортил. Отсюда и сильное недоверие к таким, как я, желающим вступить в группу. На анархо-сервере рассчитывать на преданность и совесть не приходится. Место принадлежит ассоциации строителей спавна. Существует всего год, а уже отстроили 30 подобных мест в зоне возрождения и имеет 125 активных членов. На данный момент самая большая группа. 1 апреля объявили о своем распаде. Шутка ли? Узнал координаты благодаря Reddit по Туби-Тути. Все большие шишки делятся достижениями там. Vortex тоже имел свою ветку в Reddit. Именно там, спустя неделю после неожиданной загадочной самоликвидации, Колснет, основатель, заявил о распаде организации и уходе с сервера.
Объяснил тем, что на протяжении многих лет его преследовали сталкеры в реальной жизни, слили номер телефона, адрес, давили психологически с целью уничтожить коалицию. В народе же ходит другая история о причинах распада. Якобы за последние несколько лет Колстин стал сумасшедшим параноиком. Из-за его радикализма в верхушке постоянно кипели споры. В клане появился запрет на использование большинства чит-клиентов. Якобы их разработчики хотят навредить коалиции, внедряя в читы вредоносное ПО. Над ним многие посмеивались. И все же, действительно ли это была паранойя? Прогулка по достопримечательностям не помогла обзавестись полезными знакомствами. Второй совет Гугла гласит: строй крутые постройки, приглашай строителей, грифери легендарные базы, нагибай в самой горячей точке ада или пообщайся в чате. И вот ты уже часть клана. Не строить, не искать, не драться не умею. А вот шевелить языком у меня, говорят, получается. На протяжении 1,5 часов бомбардировал чат подобными сообщениями. Параллельно бродил по спавну, пытаясь завести новые знакомства. Мда, ребята тут недружелюбные. Те, кто не убивал, пробивали мою личность с помощью бота. Вбив всего пару команд, можно узнать количество сыгранных часов или дату присоединения. В итоге в чате откликнулись лишь новички, желающие создать собственную группу. Это не то. Зато прогулка по аду принесла свои плоды. 2 исследователя. Мгновение, и нас уже 4. Еще мгновение, и 4-й взбунтовался. Отдыхай. Через минуту он вернулся и забрал одного, но это не важно. Продолжили путешествие вдвоем. Пока шли, он якобы ненароком выронил интересную карту. Ты нужен Империуму. Империум. Звучит как что-то величественное. Так и есть. Известнейший клан. Начинали как все, со строительства. Затем превратились в торговцев. А после в бойцов. Взаимные оскорбления привели их к войне с Вортексом. 2 влиятельные группы в рассвете сил устраивали стычки, взрывая базы и аванпосты друг друга до тех пор, пока Вортекс не принес извинения. Тогда-то они и объединились в союз. Вапериум, самый сильный за все время, и их боялись все. Параллельно Империум вел войну с Инферно, которых ранее поддерживал. Внедрил к ним шпионов и благодаря этому разгромил все их базы. Опущенный лидер предал клан, переметнулся в Империум. А те, кто остались, не опустили руки и продолжали противостояние, которое длилось 8 месяцев. Имперцы предлагали помириться, но Инферно противились. Даже несмотря на то, что сами ни разу не выходили победителями. Когда у засланного к имперцам шпиона получилось выкрасть координаты их базы, это укрепило боевой дух. Но никак не помогало получить преимущество перед 2 огромными кланами. Инферно распался. Однако люди помнят, устраивая стычки и по сей день. Куда интереснее пал сам Империум. Сначала строители покинули организацию, войнушки и шпионские драмы их не интересовали. После их склады загриферили, а Великий Союз с Вортексом развалился. Это привело к очередной бойне. Позже выяснилось, что чит, которым пользовались имперцы, оказался скомпрометирован. Пароли, личные данные и координаты утекли в свободный доступ. Так, некогда великая группа развалилась. 70% игроков покинули клан на следующий день. Реальное лицо основателя Империум развесили по спавну, и ему пришлось начинать все сначала. Так что же, паранойя вовсе не паранойя? Спустя 10 веселых минут, проведенных в компании нового друга, попросил у меня дерево. Намек понят. Поехали. Куда он меня везет, хрен его знает. Я не против уехать в закат на модном такси. А может быть, даже на его базу. В полном недоумении очнулся посреди спавна. Что случилось? Не знаю. Знаю лишь то, что меня наконец-то пригласили в группу. Коллектив. 70 человек. Вот куда я попал. Многие из них переметнулись из империалсов. Не путай с Империумом, это другое. За 6 лет своего существования группа Империалс построили пару баз, обзавелись врагами и лично Вики. Вместо одного постоянного лидера проходят выборы центурионов. Одним из таких был Тоска. Он-то и занимался переманиванием, вбивая в голову, что Империалс уже не те. Чтобы увидеть полную картину сообществ на 2B2T, одного клана мало.
Поэтому нашел еще около 20 и поделил на 3 категории. Интересные. Помогут скрасить мрачную анархическую жизнь. Устраивают ивенты, драки на кулаках или кристаллах, вечеринки в честь праздников. Даже игра в кальмара есть. Мертвые. Например, последователи оружейника, якобы величайшего грифера и строителя лак-машин. Однако главное его достижение – привлечение внимания ютуберов к своей гадкой личности. Предлагал им контент в обмен на аудиторию, который впаривал говномерч и предлагал работать за вещи. Ну и работяги. К некоторым попасть шансов нет. К другим же легко. Достаточно заполнить анкету или пройти собеседование на английском. Отправил им заявки и встал в очередь в интервью в 15 групп. Теперь можно передохнуть, погулять по спавну и насладиться его чудесами. К примеру, знак масонов из 28 миллионов обсидиана. Его построило одноименное братство, самое элитное на сервере. Взрывают свои же постройки после завершения, избегают ПВП и ни с кем не контактируют. Приглашают к себе только самых влиятельных. Возможно, поэтому и существует уже как 5 лет. Еще одна достопримечательность — Южный канал, вдоль которого заметны разные постройки. Первые 5000 блоков заложил Phipps & Sound. Образовалась корпорация Южного канала. Даже масоны своими периодическими разрушениями и заморозкой не смогли их остановить. За годы канал разросся до 300 000 блоков. Ну а вот обсидиановая стена клана The Linked Horizon. Трудились над ней в то время, как я отдыхал на базе с Майклом. Их фишка строить всякое обсидиановое. А вот за огромную плиту в небе ответственна Infinity Incursion. Плита препятствует проникновению солнца, что благоприятно сказывается на спаун монстров. Но куда более впечатляющая их постройка — водяной куб. Из-за него новички спавнятся только сверху, становясь легкой добычей. Состоит из 250 миллионов ведер воды. Вплоть до 2019 года они даже имели самое большое лого. А сейчас вслед за Вортексом распались. А у куба же появились недоброжелатели. Сотня человек запускает осушающие механизмы, в то время как другие их ломают и создают лак-машины, чтобы помешать им его уничтожить. Как дела обстоят там прямо сейчас, нужно посмотреть. За этой разрушенной стеной должен был начинаться куб, но его нету. А вот свежие лавокасты, пожалуйста. Через 200 блоков наконец-то появились первые признаки куба. Да, в прошлый раз тут все было по-другому. На каждом углу видны результаты ожесточенной борьбы. Только под ночь удалось добраться туда, куда не добрались осушители. Как новенький. Что нельзя сказать о состоянии подводной магистрали. Ей не помешает капитальный ремонт. Пробыв тут всего 10 минут, с уверенностью могу сказать, что война до сих пор продолжается. За 6 месяцев половина куба была уничтожена, но до самого сердца еще ой как далеко. За целый год нулевые координаты так и не были разрушены, не считая разукрашенного потолка. Это рук дело той самой ассоциации строителей спавна. Вот перерыв и подошел к концу. Пришло время проходить собеседование в 15 кланов. Процесс вступления оказался забавным. Все зависело от того, получится ли ублажить лидера текстом из переводчика. С голосовыми интервью другая история. Скажешь слово и сразу понятно, что за человек. В моем случае, дурачок. Соваться ко всем подряд, не зная английский и не понимая, что говорят, тот еще подвиг. Сначала получалось не очень. Выгоняли, ругая вслед. Чувствовал себя как птенец кукушки, пытающийся вклиниться в общество воронят. Благо вопросы были одинаковые. Начал заранее готовить ответ, и дело пошло на лад. Меня приняли сразу в несколько крупных организаций. В их числе и Империум. Оказывается, он еще жив. Правда, радоваться рано. Теперь нужно заслужить доверие. А на то битути это непросто. Процесс представляет собой вылизывание пяток начальству и тяжкий труд во благо группы. У Империума, например, есть 7 рангов. Начинаешь с Сигмы, рабочий на проверке. За пару недель поднимаешься до Гаммы, рабочий, имеющий больше привилегий. Далее могут пройти года, прежде чем стану Зета и получу доступ к основной базе. А шансы стать Омегой такие же, как стать менеджером в Макдональдс. Остальные же кланы заставили ожидать нового масштабного проекта, где смогу проявить себя. Однако есть одно место, где ждать не нужно. 6 месяцев тайной работы. Ад, лава, обсидиан, раскопки, застройки. Результат
Плиты и пустоши шириной в 1000 блоков. Что это и зачем? Если посмотреть сверху, то сразу понятно. Знак группы. Был достроен в марте, обогнав по величине масонский. Highway Workers Union, союз, по мощи не уступающий Вортексу. 3000 человек в Discord-сервере, 100 активных рабочих. Благодаря им ToBe2T все еще жив, ибо именно они строят и ремонтируют магистрали. Их предшественники, независимое межгосударственное общество, за год построили магистрали на 125 тысяч блоков. Ага, всего 4 года назад нормальных дорог вообще не было. После развалилась, не устояв под натиском гриферов. Из их пепла восстал союз рабочих, который за 2 года расширил хайвей до 1 миллиона блоков. Одна магистраль даже ведет до края мира. В чем секрет? В Ленине и коммунизме. Обычно кланами правят 1 или 2 честолюбивых человека. Так было, например, у Vortex и Imperium. Союз же исключение. У него 6 предводителей. Политбюро, превратившее свою дискорд-группу в некое подобие коммунистической партии. Есть Ленин, профсоюзы и даже программисты, проверяющие используемое ими ПО на наличие вредоносного кода и разрабатывающие и помогающие строить код. Конечно, чтобы стать его частью, необходимо доказать свою лояльность потом и кровью. Во имя Союза, во имя будущего. Заслужи уважение партии и стань ее частью. За дело. Первая задача – очистить местность возле спавна и убрать портальные ловушки. Легко. Спустя 20 минут меня накрыло умиротворением и спокойствием. Как будто бы жизнь сервера вовсе не касалась меня. Я просто копал. И вот надо было тебе нарушать мое умиротворение. Чувствовал себя уборщиком, который чистит арену после сотен прошедших за день боев, подготавливая ее к завтрашнему дню. Лепота. 1,5 часа я был муравьем, санитаром леса, обсидианового леса. Не было нужды строить что-то сногсшибательное или гриферить. Я заслужил уважение партии, и это подстегивало трудиться еще усерднее. Ведь сейчас я всего-навсего простой незнакомец. Спустя полчаса практики все-таки получилось овладеть искусством езды на лодке. Разумеется, не без помощи моего старого друга. 1000 блоков ногами — 3 минуты, а в лодке всего 1. Стал кататься по спавну со скоростью флеша, закрывая самые разнообразные дыры. Пока в бюро не пришло сообщение о блокаде. В 35 тысячах блоках от спавна кто-то устроил теракт, подкинув 3 иссушителей, уничтожающих игроков. Вот он, шанс выделиться. Спустя час прибыл на место. Во время последней встречи с лагучим иссушителем чуть не сыграл в ящик. Но в этот раз у меня есть золотые яблочки и взрывчатка. Даже не почувствовал. Других 2 оставил в живых. Они находятся слишком низко и уже никогда никому не навредят. Отправив рапорт об устранении проблемы, внезапно нарисовалось интересное дельце. Только что игроком был опубликован трогательный пост о том, что он покидает сервер и отдает координаты своих тайников с ресурсами. Подобное часто вижу в чате, и в 99% случаев это обман. Но я всего в 3 часах ходьбы от места. Надо ведь чем-то заняться, пока ожидаю реакции партии. Да и ресурсы лишними не будут. В путь! Радует, что в эти туннели помещается моя лодочка. Ну да. Через полчаса решил проветриться и заглянуть в рандомный портал. А там оказалась живописная база посреди гор. Судя по табличкам, последний раз ее посещали 2 года назад, а ее возраст более 5 лет. Ничего необычного здесь не обнаружил, не считая дороги в небе, ведущей хрен пойми куда. Эта база была последним, что я встретил. Теперь только дикий ад. 50 тысяч блоков пешком. Час спустя тоннели закончились. Пришлось бурить самому. Идти по дикой местности. Лишь одна мысль заставляла двигаться вперед. Наверняка там что-то есть. 6 часов пути. Ради кота в мешке. Опрометчиво. Тем не менее, я на месте. Момент истины.
Обежал всю местность вокруг портала, чтобы понять. Меня обманули. Я первый, кто вышел из ада в этом месте. Никакого клада, никаких ресурсов. Будет мне уроком, чтобы я читал поменьше чат. Спасибо за спаун в огромном лавокасте. Но не стоит унывать, ведь партия доверила мне дельце поважней и поопасней. Выдолбив рукой проход наружу, направился в бездну. Все знают об огромной тюрьме на нулевых координатах, но мало кому известно, что она висит над пропастью. Один неверный шаг, и летишь камнем вниз, к смерти. Достаточно проворно, чтобы не разбиться и убежать от иссушителей? Что ж, тогда тебя усмирит бездна. Повсюду находятся дыры. Упадешь, никто и не вспомнит. Шансы на выживание близки к нулю, ведь скоро тебя найдут хранители, чтобы убить. Улететь не получится. Обязательно врежешься в столб одного из бежавших. Единственный вариант — строиться вверх. Бездна медленно расширяется, поглощает даже тюрьму. И только благодаря ежедневной починке она все еще на месте. Зачем соваться в это ужасное место? Ради обсидиана. Игроки падают туда сотнями, а чтобы выбраться, берут блоки из эндер-сундуков. Они повсюду. Их 1000. Сломав один такой, получу 8 обсидиана. Очень выгодно, но и опасно. Какое там главное правило Майнкрафта? Первый блин всегда комом. Карабкаться по этим джунглям придется еще много, ибо для дела необходимо как минимум 2500 обсидиана. Вот это уже не смешно. Упал в то же самое место. Ой, вот и охранник меня нашел. Ну да. Надо болевать до того, как они начинают меня взрывать. Намек понят. Попробую полутаться на самом дне. Месте полном загадок и мистики. 1000 обсидиана всего-то за 10 минут. А это выгодно. Но я даже не замечал, как медленно приближаюсь к нулевым координатам, к самой коварной точке сервера. Сундуки были будто приманкой. Как этот эндер-сундук оказался заточен в 4 блока бедрока? Согласно преданиям, бедрок получили давным-давно, взломав сервер. Строили из него, а всего полгода назад разрушили с помощью бага, заодно расквасив полбездны. Теперь этот сундук тут навечно. Более 5 минут за мной с интересом наблюдал один хранитель, как будто выжидая подходящий момент. И этот момент настал. Сам того не замечая, оказался прямо на нулевых координатах. В ту же секунду страж свалился на голову. И я совершил самую большую ошибку за 10 лет игры в Майнкрафт. Вышел из игры над пустотой. 2 минуты, и обсидиан подо мной будет раскопан. Паника. Нельзя потерять все. Все пропало. Броня, тотемы, обсидиан. Полный провал. Это не повод сдаваться. Взяв вещи, заготовленные на черный день, вернулся в бездну. 1,5 часа, и сундуков там почти не осталось. Я выполнил свой долг и сумел взглянуть страху в глаза. Прощай, бездна. Итак, зачем нужен весь этот обсидиан? Чтобы построить магистраль. Новый проект Союза, Алмазная кольцевая дорога, призвана значительно упростить путешествие. Туда я направился. Вот мы и на месте. Пару дней назад все было любезно раскопано, осталось лишь заложить асфальт. Наверное, стоило бы прочитать супердлинную инструкцию и установить суперсофт. Скука. Ручной труд лучше. Вроде нормально. Можно строить. Потребовалось полчаса, чтобы истратить 2000 обсидиана на 200 блоков дороги. Довольно мало, учитывая ее протяженность более 30 000.
Однако, вместо похвалы и последующего повышения, получил вопросы с подвохом. Ты строил с ограждениями? Да. Дорогу шириной в 7 или 9 блоков? 9. Хорошо. Хотя и для диагональных хайвеев мы больше не строим ограждений, но если ширина 9 блоков, то это не важно. Кажется, тест пройден. Следующие дни прошли как в тумане. Каждое утро вставал с одной целью. Работать. Обсидиан, Незерак, Визора, они заполнили мою жизнь. Партия гордилась мной, я гордился партией. Что может быть лучше? Отдаться... Чтобы понять причину распада коалиции Вортекса, нужно вернуться в апрель 2013-го, за 2 года до ее основания. Тогда играло всего 50 человек, и 2 мини-группы слились в единое. Валькирию, самую могущественную организацию на сервере. Лучшие постройки, механизмы и битвы — это про них. Начинали как все, со строительства. Но гонять кубы быстро надоело. Тогда дружно собрались, надюпали экипировки и устроили захват спавна с целью повеселиться. Убивали все, что движется. Сами того не подозревая, устроили Первую мировую продолжительностью в неделю. Но их разгромили, что стало поводом для Второй мировой. Тупи-Тути набирал популярность в Ютубе, что привело на спавн кучу людей. Охота за свежим мясом продолжалась 2,5 месяца. Валькирия становилась сильнее, а новые постройки появлялись одна за другой. Сата-86, один из основателей группы, с горечью вспоминает эти времена. Для агрессии не было причин, приток новых игроков даже никому не мешал. В 3-й раз Валькирия наведались на спаун отомстить за гриф своей базы. Страдали не новички, а те, кто проявлял группе хоть каплю неуважения. Унизить врагов получилось, но это вторжение оказалось для них последним. А причина — Вортекс. 2 игроков, прогуливаясь по аду, наткнулись на валькирийца. Между ними вспыхнула искра дружбы. Как вдруг Арео набрасывается и убивает его, забирая лут. Почти сразу прибежал мстить Сата, убив Арео. За ним и невиновного Колснеда. Опущенный Колснед вместе с Арео основали коалицию Вортекса с целью стереть Валькирию в порошок. Потихоньку группа собирала всех, кого без причины унижали их враги. Силой победить могущественного противника было слишком трудно. Поэтому прибегли к гадкой тактике – пропаганде. Спамбот задевал за живое и пугал. Мемы и насмешки демотивировали. Боевой дух великой группы улетучивался. Информационная война продлилась несколько месяцев, пока Валькирия таинственно не исчезла. Часть игроков отправилась строить великие базы самостоятельно, Сата присоединился к спаун-масонам, а остальные пропали навсегда. Неделю я строил и ремонтировал дороги. За это время меня посещали разные мысли. Я участник великой группы, у которой союзы почти со всеми, но ведь их обсидиан надюпан. А всю работу делает программа. Начальство мне по-прежнему не доверяет. Получаю ли я удовольствие от каждодневной рутины? Уверен, что вот-вот зашел бы с ума, если бы не получил приглашение на базу. К превеликому сожалению, координаты пришли не от партии, а от Темного Императора, создателя Империума. Проверять лояльность новичков и оценивать их навыки строительства, доверяя тестовую базу – древняя традиция Империума. Император строит набросок сам, а остальное перекладывает на плечи новобранцев. Добрался от спавна до нее всего-то за 10 минут на лодке. По-моему, она должна быть секретной. Но этот тоннель в небеса говорит об обратном. Неплохой такой скелет. А прошло-то всего 2 дня с начала строек. На данный момент на этой базе живет 5 человек. Комната лунного геоида. Хотя впоследствии это число перевалит за 20. Вот, кстати, один из них. Из-за разных часовых поясов встретить одного — это уже целое событие. Он отправился на 5-часовую рыбалку, а я отправился строить. У меня есть парочку идей, как оживить этот мрачный скелет. Знакомьтесь, это Боб.
У него вражда с Фрэнком, его улучшенной версией. В целом за 4 часа добавил кучу разных деталей. И ушел спать. Наутро обнаружил результаты трудов моих соклановцев. Во-первых, стенд с участниками базы. Во-вторых, 2 непримечательные статуи. На самом же деле это секретный проход в катакомбы. Комната депрессивного бублика. Идет стройка, не заходить. Хватит любоваться. Почему бы не переделать эту унылую ферму? Во время строительства задался вопросом, а какой был самый первый клан на Тубитути? С чего все началось? С наплыва людей с 2 древних форумов, Фейспанч и Фочан. Первопроходцы принесли 2 противоположные идеологии. Форчановцы пришли с целью превратить Тубитути в отвратительное место. Они ввели классовое разделение на сервере Newfuck и Oldfuck. Первыми выстроили свастику, разрушали спавн, пользовались читами и травили сообщество. А фейспанчеры желали выстроить мирное, гармоничное и процветающее сообщество. Разумеется, началась война идеологий. Целый год сражений. Фейспанч проиграл. Зло победило. Веселуха закончилась, и фочановцы разбежались. Те немногие из фейспанчеров, что остались, продолжили творить в Валькирии. Да, немного грустно. Однако кланы на Тубитути славятся не только драмой, но и постройками. Разве не шедевр? История о скандальном падении Авализиума, созданного благодаря симбиозу 2 групп, прольет еще больше света на падение Вортекса. У них имелся приватный дюб, поэтому недостатка ресурсов не было. За полгода они отстроили целый город с уникальными районами, в центре которого стояла мощнейшая сортировочная машина. Дела шли лучше некуда, но внезапно компьютер Барда, одного из участников, взломали, получив доступ ко всем паролям, в том числе и от Дискорда с координатами Авализиума. Вскоре от города остались руины. Кто и как взломал Барда? Его лучший друг в реальной жизни незаметно всунул флешку, находясь в гостях. Получив координаты базы, передал их клану Backstreet Boys, чтобы заслужить уважение и почетное место. Совершил реальное преступление и зашел слишком далеко, даже по меркам Тубитути. Когда все всплыло, предателя выгнали из клана и пристыдили всем серверам. Не этого ли боялся Колснет, основатель Vortex? Не за подобные ли опасения его высмеивали? Ну вот, красотища. Спустя 2 дня на базе мое мнение об Империуме изменилось. Они сумели пережить драму со шпионами и войнами и вернуться к строительной деятельности. Император часто навещает нас, дает советы и хвалит. Когда я исправлял косяк под названием «Совершенно секретная база под океаном», уже в 100-й раз получил сообщение. Ухожу с сервера. Прими наследство, находящееся в жопе мира. Заигнорил бы, делов-то. Но игрок оказался моим подписчиком. Что-то подсказывало, что это тщательно спланированный обман. Здесь уютно и безопасно, а на магистралях витает смерть. Через 20 минут уже украл лошадку и был в аду. Ей это, видимо, не очень понравилось. Пыталась меня убить, засовывая в бедрок. Не проскакав и 1000 блоков, наткнулся на чей-то труп. И необычный. Элитр, зачарованный на починку, и куча фейерверков. Чего-чего, такого подарка судьбы я не ожидал. Вмиг эти поиски сокровищ стали куда прибыльнее, чем прошлые. Пора двигаться дальше. В неизвестность. Почему ты бросил меня? Присоединяйся к Вортексу уже сегодня. В 2015 году Vortex победил в информационной войне Валькирию и потерял смысл к дальнейшему существованию. Однако спустя год группа восстала из мертвых, обзаведясь новой целью – стать великой. Штамповали мемы, продолжали принимать опущенных новичков и завели YouTube-канал. Там освещали новости вперемешку с 3D-анимацией. Это сработало. Vortex зацвел. Начался их скандально известный путь. Имея огромную мощь, все же презирали PvP и старались иметь союзы со всеми. Со временем у группы появились враги даже внутри. На это была причина. Коалиция издевалась над падшей Валькирией. Колснет, предводитель Vortex, провозгласил себя богом. Те, кто не принял новый порядок, были забанены. Обстановка накалялась и произошло предательство. Модератор за ночь забанил всех участников в Дискорде. А утром Vortex распался. Очередной маркетинговый ход, повлекший огромное внимание к группе. Через пару месяцев все вернулось на круги своя.
Ненавистники попытались купить координаты их главной базы за 100 баксов. И купили. Координаты поляны. Как же все бесились. А Vortex продолжал расти. В начале войны с Империум из Vortex ушла треть участников. Многие переметнулись. Еще вчера они были братьями, а сегодня воюют против тебя. У группы появились вокоины. За них можно купить звания, вещи и приоритетную очередь. Построено 11 баз, 2 из которых площадью больше километра. А группа, делающая спам дружелюбник новичкам, выкуплена, чтобы их достижения записать на счет группы. Они уничтожали мапарты, небольшие кланы, в том числе и Байкал, русский клан. Нашими трудами клан достиг небывалых величин. Мы можем все, работая сообща. Наше господство непоколебимо. Vortex пересек рубеж в 240 активных участников, рекорд, который не был побит по сей день. Однако вести огромную толпу к светлому будущему проблематично, особенно когда каждый преследует личные цели. Империум разрушил союз и пытался сломать их изнутри. Межклановая вражда возобновилась. Тут-то Колснеда переклинило. Новые изменения Вортекса. Внедрена система доверия. Бот стал запрещать писать названия других групп. Появился запрет на общение с покинувшими коалицию. Теперь они враги. Запрет на использование большинства читов с целью защитить участников от взлома. Необходимо было по первому требованию предоставлять ЛС для проверки на шпионство. Участникам, разумеется, не понравилось, и началась новая информационная война. Vortex против Вортекса. Сливы переписок, мемы, спам в чате. В Акоина появились вопросы. Со стороны вроде прикольный, но тебя могут выгнать из группы, если ты его не купишь. Выручку Колснет забирал себе, а несогласные с устройством уходили, хлопнув дверью. Так может, это история самого большого мошенничества на Тубитути? Постоянная провокация, реклама тысячами визоров, табличками и обсидиановыми знаками делалась, чтобы привлечь новичков, на которых можно заработать? Может и так. Слежка за лидером в реальной жизни уже не кажется таким уж бредом. Разумеется, Vortex распался. Все вздохнули с облегчением. Визоры истреблялись, таблички ломались, знаки перерабатывались. Оружейник пытался повторить успех Вортекса. Объявил себя богом, привлекал внимание провокациями, но навыков и знаний явно не хватило. Vortex силен, он вернется на Тубитути. Первые 10 тысяч блоков проскакал, даже не заметив. А потом меня убила моя лошадь. Лишь одно слово идеально подойдет к этому походу. Кошмар. Из 6 планируемых часов вышло 13. И дело даже не в дорогах, а в игроках. Мой маршрут проходит по самой популярной магистрали, ведущей к краю мира. Поэтому попадалась куча игроков, убивающих меня, идущего на автопилоте. Потратил столько времени, а ведь мог помочь сообществу. Почти все группы отвлеклись от своего соперничества и интриг ради великой цели. Пиксель Баттл на Reddit. Ивент прошел уже второй раз и продлился 4 дня. За это время необходимо было занять как можно большую территорию своим уникальным артом, а затем следить 24/7 и отбиваться от желающих оторвать от него кусок. У каждого участника была возможность ставить по одному цветному пикселю каждые 5 минут. Сражаться приходилось не только с миллионами людей, но и с большим количеством ботов. В результате у сообщества Тубитути получилось разместить свое лого близко к середине, что довольно престижно, и тем самым оставить свой след в истории. Почему эти люди ставят тут свои таблички? Сегодня мой день рождения. Брух, я собираюсь дойти до края мира. Я тоже. Это ужасно даже с автоходьбой. Лодки спасают жизни. Ты почти у цели. Продолжай идти. Невзирая на всю тяжесть путешествия, я наконец прибыл. Ни одного чужого тоннеля поблизости. Наверное, игрок очень запарился. Либо просто обманул меня. Пустота. Хотя рядом был спавнер пауков с сундуком. Не может быть. Радовали не столько шалкеры, сколько факт того, что меня не обманули. Здесь было довольно много ништяков, полученных в процессе выживания. Но и парочку дорогущих наборов тоже нашлось. Чего стоит 10 тысяч обсидиана в одном шалкере? 4 раза больше того, что я накопал в бездне. Пришло время 2-часовой сортировки всего моего богатства. Меня очень заинтересовали эти 2 карты.
На первой раньше была какая-то газета. Позже Ленин. А теперь пусто. Строители мопардов — это отдельное сообщество на Тубитути с непонятными нам проблемами и достижениями. Можно встретить как изящные, так и уродливые работы. Но какими бы они ни были, мало кто осмелится их уничтожить. Такое же негласное правило, как не ломать таблички. На них увидишь все. Чаще рекламу магазинов и газеты, но иногда попадаются произведения искусства. И, конечно же, жесткая порно. Этой экипировки хватит на множество приключений. Даже как-то нечестно забирать это все себе. Поэтому оставил ценные подарочки и не очень ценные для тебя. Свалившееся богатство на голову не одурманили мне голову. Вернулся к обычной жизни, восстанавливал и очищал дороги. А за 4 дня, что меня не было дома, появилось много чего интересного. Арбузики, амогус. Железная дорога, ведущая ко всем спавнерам. Поделившись недавно полученным обсидианом, на следующий день обнаружил ферму. Агришь одного свинозомби луком и тонны золота у тебя в кармане. Еще через день закончилось возведение огромного сада. А сам продолжил добавлять мелкие детальки и смастерил небольшой уголок ведьмы. Сварил зелий, взял сено и отправился в пещеру блаженства. Война двух кланов породила цепочку великих и не очень организаций, которые сделали Тубитути, какой он есть сейчас. Но быть рабом клана во благо великих целей мало кому доставит удовольствие. Куда веселее запрыгнуть в лодку к рандому и уплыть в закат по своему личному пути. Я ухожу. Исследования серьезно сказались на моем психическом здоровье. Я превратился в параноика. Они давят на меня. Но я обожаю Вортекса, возникший вокруг него эпатаж. Это мой культ. Поэтому уничтожу все, что с ним связано, чтобы он не затянул меня обратно. Как магнит, это жизнь. Жизнь она